Доброе утро. Что-то у меня это приуныние. Вроде все, пошла движуха. Сейчас замок надо сделать. Сломался замок гаража. Печник уже в работе там. 8-го. Ранний работник. Буду сейчас делать железки для подспорья. И потом пойду заниматься крышей, наконец. Тропилами, вернее. Эта погода мрачная. Когда тут жара? 150 лет, как всегда. Вот. Проверить эту штуковину. Видите, шляпка есть, но она сточена. И попробуем мы. Хотя и не ударная бита, но головка. Открутит она или нет? Вы понимаете? Круто! Если бы я ключом сейчас, я пытался, вернее, ключом, она вообще никак. Я решил, ну-ка попробую. Тема. Вот такая вот штучечка. Это я буду между вставлять. Чик. Сам прикрутил. Она висит и держит. И вообще ништяк. Сейчас угольник пойду замерю. Смотрите. И не смотрите, что это красное. Будет краситься потом. Про кирпич я уже говорил, да, что ограниченному в цветовой гамме. Я даже шапку одел, холодно, блин. Смотрите, сделал я все причиндалы. Все, я готов, короче, к монтажу. Облегчил себе. Это средняя распорка, которая будет определять между. Никаких палочек. То есть я прикручиваю ее, которая уже установлена балка, да. У меня есть упор, можно зафиксировать. Это упоры, которые будут стояться на маурлат. Это основной. Первый ставлю, поднимаю и фиксирую. Все быстро, нахрен, без всякой херни. Сверху, блядь, побегать не надо. Вот эта штуковина будет стоять по центру, я буду ставить на подъемник посередине. Вот. И то есть она будет прикручена. И также с этой стороны я положил балку, с этой она ползет, балка под углом, потому что подъемник будет стоять, и у него угол меняется. Ну, он уже... Я думал, какие вариации сделать. Это самое простое. Самое простое, самое эффективное. Пробойник сделал нормальный, чтобы ему браться. А это первую балку я выставил. К ней потом на глаз прикручиваю для второй балки упор. То есть я вторую балку беру, поднимаю и просто закидываю в нее. И у меня получается возможность движения еще. И она лежит уже. Не надо ничего крутить, там вертеть. Я спустился вниз, поправил как мне надо. Забрался, приподнял все уровень. И все. И вот. Полдня на это потратил. Я думаю, это компенсирует мне в днях все ненужные, блядь, телодвижения. Сейчас я пошел есть.
Так, ну с вечерелой собрал я 2 штуки. Завтра еще 2 соберу и буду поднимать. Просто то все делал, приспособки, оно показывает. И вот, что у нас тут завалялось уже. Уже подиум, уже это начинается стена. Вообще все как бы по фэншую. Все, до завтра. Прикольный чемодан получается, конечно. Блин, жалко, что, конечно, красный кирпич. Был бы сразу цветом, который нужен. Да, мне сегодня такой вопрос был задан, да, помогает.